Привет всем! Вечерняя покатушка началась с Андреем Викторем. Вот сейчас куда-то сгоняем с ним. Утеплился зачем-то, не знаю, жарко, блин. Ну просто ветер такой, что продует. Можно же маску сниму, не знаю. Жарковато что-то. Как-то так все. Сейчас еду к его дому. Съездим на море, еще куда-то, посмотрим. Просто сегодня на кладбище был там с родными. Да, ну ветрюга просто в рожу песком прилетела, нифига себе. Да, опасненько так, против такого ветра гнать. Обещал же не плюваться, сам плююсь. Ну ладно, извините. Бывает иногда. Ну, привет, тут Андрей. У меня камера вся конченая, только что села. Вчера поставил новую батарею, уже села. Я в шоке. Давай через мост, да? Едем с ним, короче, вокруг Юлимиста. Нормально, хоть раз покатаемся. Я буду проводником первый раз в жизни. Очки напялил на себя на рожу. Все другие уже накатались сегодня, так что мы с ним будем вдвоем. Андрюх все едет со своей музыкой большой, громкой, да? Нет, нормально. Ты Белкину привет передаешь? А? Белкину привет. Да Белкин это вымышленный персонаж, это я так просто, это, Брат 2, помнишь? Когда гранату в машину кидал, Белкину привет. Я выражение запомнил просто, вот. Так что да, надо экономить заряд нам с ним. А у меня были карточки с собой, но я не стал. Смысл впаривать, времени хватит, правильно? Ну, карточки с собой, электроталин у меня. Здесь. А вчера меня Лео, знаешь, напугал? Я был на велике, он сзади на своем велике пронесся мимо меня. Я ему потом моральных ставил, блин. Я говорю, Лео, что ты так пугаешь? Я реально испугался. Он вообще без звука проехал. Такой псих просто. Ну, не знаю, он меня, видно, не узнал, знаешь. Да, красиво сегодня здесь. Электроталин уже везде, по всему Таллину гоняет, да, Андрюха? А что ты там, 200 человек едет все? Я не знаю, смысл-то регистрироваться вообще. Я говорю, активных участников где-то 12-15 человек максимум, все. Самых активных, ну 10 может. А самых-самых 5. То есть бред вообще какой-то. Вот так вот. Горел? Нет, Следующий? Таксист, алло, хули? Он даже... Через месяц сюда на работу. Вот этот, да, горел? А, нифига себе, приколи. На крышу мансарда. Вот этот горел. И здесь жили украинцы, да? Второе крыло, короче, я полностью всякое. То есть приколи, это они же сожгли, да, из-за буржуйки, по-моему, говорят? Да, у них, короче, то ли кто делал буржуйку там, знаешь, накосячил, то ли они там. Мне кажется, они. Буржуйка здесь ни при чем. Но я не знаю, я не уверен, я не буду никого осуждать. Я свечки не держу, понимаешь? А то Леха будет смотреть, он обидится еще, что я говорю на них что-то. Так что, Лех, не обижайся, мы Украину тоже любим, по-своему. Правда? Я имею в виду хорошую. Да, я имею в виду хорошую Украину. Где есть цибуля, сало. Да? Уху!
Ну, ты прям реально под эту музыку херачишь, прям прешься. Тебе еще мобильник так сделан прикольно. Да, видишь, я кликал. Да? Ладно, понятно. Сейчас еще поснимаю чуть-чуть. А я заказал акубанк уже через Санька. Буду как Лео делать. Ну, этот банк, powerbank. Мне просто пустые пришли аккумуляторы, я не виноват же. Кинули меня. А ты снимаешь нормальный. Вот эти единственные очки хорошие, это охотничьи, слышь? Они нормально защищают. Против потения тоже. Нормально. Мне очки эти понравились, 150 евро стоит. Это, Да? Хранитель. А, там? Я там шлем искал как-то, да. Смотрю, очечки такие прикольные. Так а чё, ты шлем уже себе взял, да? Я не взял, я ищу. Что Мартин тоже взял так Мне неожиданно. не нравится. Мартин так неожиданно взял себе шлем, вообще непонятно. Так опа, уже шлем у него. Я даже не ожидал. 200 говорят, 200 евро. А. Ну 200 дороговато чуть-чуть. Ну чуть-чуть только. Так, нам налево, да, через дорогу? Давай, да. Поехали, поехали. Это мы удачно поехали, впарили канал свой, да? Только я свой не впарил, но я уже не впариваю. Знаешь, ну сейчас ищешь бензин. Давай переедем сейчас. Здесь. Я свой не впариваю, потому что у меня подписчики и так есть. Так что так. Ну, естественно, все перейдут, все, сам знаешь. Сейчас сразу он под мостом и уже там. Правильно? Смотри, как пыльно, вон, смотри. Давай. Вот и все, да? Все быстро, просто. Ты слишком быстро на нем газуешь, знаешь? Я просто видишь, настройки поставил. Да? Офигеть, блин. Он то издевается. Эх ты, Миша, поставил Андрей такие настройки. Нормально, мне нравится. Я вот сам попросил. Да? Да? А. Да? А. Скоро здесь эти будут, слышь, стритрейсы устраивать, да? Ну, в четверг надо приехать посмотреть, я приеду потом. Да, мы их сейчас перегоним. Это не наши, они все равно в эту сторону едут, к нам сюда. Нам-то по прямой надо. Нам на светофоре направо сейчас. Ты что, здесь ни разу не был? Нет, ну, обычно на машине как-то. Не, а ни с кем не катался? А? Ни с кем не катался? Ну, значит, тебе выпал шанс со мной, с мудаком поехать. Я видосы смотрел твои. Ну вот, а сейчас будешь в них участвовать. Давай нам направо сейчас. Тут столько мест красивых, не поверишь, блин. Мест просто много. Короче, едем с Андреем и смотрим, там какие-то дети вылезают через забор. Дырка там. Видно, все туда лазят, я не знаю зачем, конечно. Вот он, я тоже. Вот он, да. Ты передаешь нашему электроталину привет? Правильно. Даю, конечно, но в субботу вечером не выехать. И ты первый раз со мной поехал вообще из группы сюда, да? То есть я первый, кто тебя провожает, я молодец. Нормально. Красиво, да, Юлимисты? Нравится? Наше озеро. Ну да. Нас поет. Ну, двое, да. Поэтому полталь находится пьяным. Самолет офигенный, блин. Там места сейчас красивые будут за Юлимисты. Я дорогу знаю, надеюсь, я не ошибусь, надеюсь. Да ничего, выйдем. Как говорится, не первый раз. Нам сейчас направо надо будет ехать. О, нифига. Давай направо.
Вдвоем как-то немножко проще. Ждать никого не надо. Ну, бывает, что едет один пришел и отстаешь. Ну да. И сейчас надо будет на левую дорогу переехать, потому что асфальт заканчивается. Какого фига? Что там взлетает? Самолет? По-моему, самолет взлетает. Такой звук был. Чувака, вот это баня. А? Чувака, там баня. Еще баня? Да, А. От жены, как ты знаешь. Какой звук был, блин, я даже... Что-то меня как-то тряхануло. Самолетик взлетел. Ну ладно, ничего страшного. Не снял, не снял. Он в другую сторону взлетел. Стрикие затопки, да? А просто к Сане ездим, они всегда впереди с Мартином, а мы едем слева сзади. Не, я-то могу догнать, я просто, ну, поддерживаю команду. Смысл угонять куда-то, да? Согласен? Ну да. То есть одни быстро, другие медленно, а в реале должны вместе все ехать. Ну. А ведущий сам впереди. Которого не ты гоняет. Да, да, а он сам всегда спереди. Надо Якубовича пригласить, он умеет нормально, слышь. 200 передачи. Сколько? 25 лет уже ведет «Поле чудес», да? А еще идет, да? Да, он вообще молодец, блин. Что раньше показывали, как он некрасиво это все делал. Да, слышал, там все наиграно. Не, раньше он немножко наглый был, а сейчас он нормальный такой, более душевный, но... А собака срет, ладно. Ну да, было бы так. Нам сейчас направо, направо. Дорогу переедем направо. Можно и по левой, но давай здесь поедем. Потому что нам там потом придется уезжать еще раз направо. Как твою жену зовут? А? Как ее зовут? Кого? Жену. Наташа? Наташа, тебе привет от Андрюхи, да? У-ху. Если она будет смотреть. Да всем привет, Олегу Сафронову, всем. Руслана всем. Михе нашему, да? Да, конечно. В первую очередь. И давай меня не забазаривай, нам скоро направо, я просто не помню, как поворот. Да я вспомню его сразу. А, это что, птицы что ли сидят? Слышь? Да. Это что, птицы? Это птицы, приколи. Офигеть, блин. Нифига, камера может не видит. Так, Андрюха, нам где-то направо, но не здесь, еще дальше. Нифига там птиц. Так, следующий поворот направо. Да, следующий. Да, вот. Через дома вот так сейчас поедем. Там мы обычно с Мартином по прямой ездили, но там немножко сложно. Там запутаться можно. Я один раз ездил, даже 2 раза, больше не... Да не, это не то. Вот здесь поедем, все сейчас. Так, подожди, мне надо вспомнить самому сейчас. Подожди, я камеру выключу. С Андреем на финишную прямую, вот это правая сторона, наша любимая теперь. Теперь она любимая и знаменательная, да, Андрю? И теперь сейчас здесь погоняем с тобой, если ты хочешь. Ну тут техника сейчас будет красивая. С правой стороны и с левой. Пофоткаем, ладно? Я смотрю, сзади нет никого. А ты себе не хочешь эти зеркала у меня? А слушай, надо поставить, да? Так у меня есть новые. Я их 1 раз одевал на сторону, потом снял, мне не понравились. Надо разбор, который в ручку. А, в ручку? В ручку таких нет. Так вот тоже пойдет. А у меня с этими темами. Этот звонок убрать, вот здесь делать. Вот сейчас техника будет, слышь? Техника сейчас будет. Ну, по сути, я фоткал уже, смысл 2 раза фоткать одно и то же. Да? Ну, мне эти комбайнеры нравятся, красивые. Видишь, брошенные.
Сейчас, подожди. В чем прикол? Вот с Андреем мы заехали сюда, да? А с группой мы не могли так сюда заехать. Потому что, ну, все куда-то спешат. Вот вообще красиво здесь, нифига себе. Ну, а ради этого и стоило так ехать. Че, вообще шикарно, блин. Хоть покатаемся, поснимаем, нормально так. Старые тачки, мне вообще так заходят они все. Сейчас я еду, подожди, сейчас. Смотрите, как прикольно вообще, да? Вот так катаешься, не видишь этого. Это же все реальная история и круто вообще, не знаю. Трактор такой стоит, вообще чудесно. Сейчас фотку сделаю. Я знаю, что снимаю видео сейчас, но ничего страшного. Андрюх, небось, злится там сейчас на меня. Сейчас я еду, все. Просто когда с кем-то, я говорю, это не вариант вообще. Ну, или одному, или вдвоем. А троем и третий, как говорится, уже начнет что-то там говорить. Не надо, надо ехать. Буквально вот все, минутное дело. Все, поехали. Там тачка сзади, аккуратно. Там просто фотки делал красивые. Сейчас туда надо. Вон еще две этих машины советских там. Офигеть, просторы, луга. Гуляй! Андрюха, давай. Ты там где потерялся? Тебя камеры не видят. Там мертвая зона камеры. Сейчас налево. Круто, да? Согласен? Ты слышишь? Вон еще машины, видишь, да? Две красивые. Может, подъедем, а? Или не надо? Ладно, не надо, поехали. А то так долго, да, можно? А красиво, мне нравится. Потому что именно эта комбинация, знаешь, советская с советским, а не современным. Это круто. Андрюху ветер сдувает, офигенно вообще. Скорость 50, а мы с ним едем тоже 50 практически. Я говорю, скорость 50. Да? Ты молодец. Ты молодец, да? Подпереть? А, так ты не гони тогда, слышь? Сколько палок у тебя? Ну давай, если хочешь. Ну давай. Сейчас хорошо, что под вечер машин нету, знаешь. Плюс сегодня вот это суббота, это хорошо. А мы обычно едем, здесь машины бывают. Просто если сейчас больше будет, а переедем на левую сторону, поедем по бордюру, окей? Если сзади будет много, ну. А так пока нормально, по зеркалам все окейно. Мы здесь тоже максималки испытывали. 70 разной скорости. Миша вообще больше гнал. А по сути небольшое Юльмисто, да? Да, не так далеко уехал. Да не, тебе кажется. Мне это уже, знаешь, мне это как съездить, например, не знаю, в город. Для меня близко. Но если постоянно едешь с одной скоростью, это быстро. А если всегда разгоняться, останавливаться, это долго, да, согласен. Я говорю, 2-3 раза ты уже эту дорогу будешь знать, и тебе это будет, как, я не знаю, в магазин съездить. Это бред. А мы все ехали дальше и дальше. И сказка все сказывалась, да, и дело делалось. Сейчас, можешь, сзади толпа наших подъезжает такая, а вы куда от нас, да?
Типа сюрприз вам устраиваем, бля. От речи еду. Или так, да. Нету, ну просто здесь переедем, это память на наше место теперь. Да. Вот тут, Миша, мы останавливались, да. Хорошие места, любимые. Вот здесь он это. Сейчас направо. Ну все, что тут? Тут просто почему надо быть аккуратным. Здесь велосипедисты теперь часто ездят. Вот здесь вот. В рабочие дни их очень много здесь. Мы когда ехали, мы немножко ругались, блин. Ну, Все яйца грать. ну, скорее всего, в дверях, слышишь? Куриные тоже. Да. Да, круто, круто. Кто не знает это, тот ему покажется обычное видео, повторно. А кто первый раз, тому интересно. И кто первый раз это видео будет смотреть. А чем-то похоже на Вимсе, вот чем-то вот похоже прям, вот не знаю. Ну чуть-чуть, ну вот похоже, дорога, лес, то же самое, ну. Вон Таллин, видишь уже? Вон. Я знаю, Ну вот что, мы уже приехали. Да. Я всегда катаюсь, людям объясняю, вы вообще ни за что не платите. Бензин, ну вот ты чувствуешь, да, все прям, страховка, все. Да, а электричество это ни о чем. Берешь, катаешься и радуешься жизни. Просто не все это, не каждый ценит. Но со временем многие к этому придут. Все придут к этому со временем. Вот увидишь, тебе говорю. Сейчас все на электричестве. Даже те же ролики уже многие вон. Да, увидишь, да. Биотопливо, а потом все-таки все скажут, да не, это биотопливо, давайте на электричество лучше перейдем. Короче, мы уже к премии подъезжаем с ним, сейчас будем вот направо сворачивать, выйдем на финишную прямую и будем гонять уже. Андрюха, сюда уже, на финишную прямую. Ты рад? Никто нам не мешает, делай, что хочешь, хоть балет танцуй. Свобода. А мы когда здесь были, здесь знаешь, сколько народу было, не погонять так, честно. Здесь просто, блин, если, ну, боишься. А сейчас нет, вот, хоть закрытые глаза. А так хорошо с очками, блин. Потом глаза не болят, да? Вот после таких покатушек я потом приезжаю, у меня горло болит. Как после концерта орешь, когда... Ой, блин, здорово. Извиняюсь, что плюнул. Бывает. Ну что, нормально? 46, да? Скорость 46. А у тебя? 37? Ну странно, знаешь, что у меня врет, не знаю. Я реально 37. На 10 километров, ну не знаю. 46, я уже чувствую, почти Не... Ну не знаю, блин. У тебя может это врет. У меня что? У меня правильно показывает. Это 46, я чувствую, что это правильная скорость. Это не 36, слышь? Я тебе не вру. Блин, я тебя не обману. Давай потом замерим. У кого-то возьмем спидометр и замерим. А может поэтому повысь. Чисто я тебя не обману. Ну сделай, если хочешь. Вон сейчас там остановимся, можешь показать. Рассказывай, сколько? 25. У меня 20-30 сейчас. 26 на самокате, 27 на выезде. 27, а у меня 29. Ну у меня, значит, 2 километра врет. Ну не 10, слышь? Андрюх, ну не 10. Давай чуть-чуть быстрее, вот просто проверить, чуть-чуть. Вот сколько сейчас? Подожди, вместе. Вот сколько сейчас? 40. У меня 42, да. У меня на 40, на 2 километра врет, значит. Хорошо, согласен. А сейчас? 40, 45. 40 перед сегодня, у меня плюс-минус 2. А сейчас? Сейчас 40. Вот сейчас. А у меня 40 ровно. Вот 41. А весь? Я повысил. А твой самокат? А, понятно. А у меня сейчас, ну ладно, понял. Ну чуть-чуть врет, ну ладно.
Будем знать. Все, мы уже у Ярви Сельвера. Он там сзади, вон стоит. Приколи так быстро, да? Веришь? Ну вон он, вон. Вяйки, видишь, вон, черное здание. По этой дороге я раз ехал. Вот, нам сейчас немножко налево. Налево и наверх. Не спеши, там остановимся на мосту. Можно по низу, но по низу это не то. Нам надо все равно по верху ехать. Потому что все равно потом вниз спускаться. Налево, налево на мост. На мост сюда, здесь налево. Пофоткаемся, а потом прямо по Ласно поедем и все. Вот этот мост. Стой здесь. Андрюха, едем. Еду, догоняю его. Какая у тебя скорость самая большая здесь? А? Не знаешь? Это 55, слышь, вообще ни о чем, да? Согласен, ни о чем, да? Правда? Я говорю, скорость вообще ни о чем, маленькая, да? Ты можешь кадр помахать, тебя все видят. Сейчас уклон влево будет, аккуратно. И сейчас аккуратно, нам направо надо. Да, нормально, чё? Вот здесь тоже можно разогнаться, если хочешь. Ну, давай там нормально поедем, спокойно. Чувствую, как мне по ногам шишки бьют. Вылетает из-под колес. Ну, согласись, весело. Это лучше, чем дома сидеть, правильно? Надо чаще так ездить. Теперь этот путь наизусть выучил. Теперь можно смело ездить. Да, очень сильный ветер. Андрюху беднягу сдувает. Он так едет, болтанчик у него такой, да? Аж на ноги слетает. И голос охрип, да? И Сапревич начался. Вон Миша здесь тогда сидел с нами, да. Блин, у меня реально голос охрип, слышь? Я боюсь простыть так. Что орать приходится на скорости. Под свою музыку едет псих. Псих оторванный, я-то слышу. Я всегда Эрвину говорю. Да? Я всегда Эрвину говорю: Эрвин, давай с нами погоняешь. А он такой: нет, у меня колесо сломано. Я говорю: выкинь это колесо, купи новое и все, что ты паришься? А он не хочет, представляешь? О, кого-то приняли. Нифига. А, ну да, проверяет кого-то. Только хотел камеру выключить. Сейчас нас проверят. Да? Да какие-то обычные. Зеленые, слышь, они в зеленом стоят. Нет, это Экапу, типа того. Нормально, что, самопально, да? Я так же делаю иногда. Из совка, из металла. Похож, да, был на совок. Ну вот, все, мы приехали очень быстро, меньше часа заняло. Ну, минут 35, очень быстро, очень.
Я думал, с группой дольше, не, с тобой быстрее, слышишь? Только что это забыл замерить, что он играет. Забыл? Ну ничего, бывает. Это недалеко, слышь? Ну максимум 30 километров где-то. Андрей просто ментяра, слышишь? Ты так их напугал. Такие славные люди. Просто своим это, ментовским своим визгом, блин, просто людей пугаешь, слышь? Тебя бояться начнут люди скоро. Вот псих, блин. Смотрите, какая картина красивая, мне так нравится. Да вообще здесь вся картина красивая, вот. Да, с вихарьком погоняешь, будешь сам уже психом, блин. Ну не волнуйся, не ты один псих, Мартин будет похлеще, чем ты. И похлеще, чем все. Мартин вообще псих, блин. Наш Мартюша самый любимый, блин. А здесь налево, знаешь, есть строительный магазин, вот он. И там куртки хорошие, знаешь, недорогие. Слушай, мне это точно не надо. Нет, там реально клевая одежда продается. Своеобразно такая. Она реально того стоит, поверь. Я здесь тоже люблю кататься. Мое любимое место вот это вот Майка вообще. Я вообще люблю Майка в последнее время. Нам надо на асфальт, давай. Что-то мы с тобой прям так быстро, слышь, Андрей? Очень быстро с тобой едем. Ну ладно, а что сегодня? Сегодня ветер заставляет так делать, да? Ну да. Ты не выдурил. Бывает, бывает. Поехали, что мы ждем? Ёп-моё, блин. Никого нету. Да, здесь вот так поедем сейчас. Поехали? А, нет, стой. Я тебя догоню. Не гони, я сзади, аккуратно, слышь? Не гони, Андрей. Ты лучше историю какую-то расскажи, не гони. Да все, я тебя догнал. Релакс, релакс. Изи, бой, изи. Да. Сейчас фотку еще сделаем. Круто здесь. Я рад, что этот мост построили. Знаешь, как душу греет какую-то. Вот молодцы, да? Сезону построили. Молодцы. Могли бы и пораньше закрыть. Ну, молодцы, все равно. А мне еще радует, с этой дороги можно даже не заезжать вот так вот, не объезжать, а сразу вот, видишь, сбоку подняться, вот. Вот сразу сюда и вот сюда, прям на мост на этот. Он под мостом. Нет, подниматься нормально, а спускаться стрёмно. Ну, не знаю, и то нормально. Ну вот, с Андрюхой здесь спускаемся. Сейчас все на GoPro идет, потому что не хочу одной рукой снимать, не вариант опять. Ну и смысл уже, всегда снимали 20 раз. Не знаю, что-то у меня Сурон стучит странно вообще. Что мне еще кажется, что видно, я плохо колесо все-таки затянул сзади. У меня что-то вот еду и стук какой-то в колесе, знаешь. Оно не виляет? Нет, заднее, не видно?
какой-то звук, вот прям вибрацию чувствую, что вот как-то, не знаю. Зачем они эту переделку сделали, перемычки вот эти, непонятно, да? Кто-то может воблинг поймать и уйти, да? Согласен? Это может быть смысл, когда ты едешь, чтобы ты свой голос держал. А, это. А ты дальнобойщиком, да? Ну, возможно, возможно. Короче, вот здесь с Андреем. Да? Вот в центре вот. Где ты там со своей музыкой? Тебя не видно. Из-за солнца. Не, ну шикарно, шикарно вообще вот здесь. Вот это вот все. Вот, ты здесь. Не хватает? Почему? Так мы едем уже назад, что ты волнуешься? У тебя волновашка, мы же в Таллине уже. Да? И на телефоне аккумулятор стоит. Ну ты даешь. Что ж ты так волнуешься, Андрей, а? О, вот эта техника я фоткал недавно, вот этот экскаватор. Офигенный экскаватор, блин. А чё, здорово здесь, да? Здорово здесь так погонять, вообще все посмотреть. Тут лазерная клиника, знаешь, вот это вот. Лазерная клиника, вон. Ну, лазерная, как переводится, зайдешь туда и останешься без денег. Потому что тут все дорого. Понимаешь, да? Не понимаешь, зайдешь туда, останешься без денег. Один глаз 1100 стоит. Зуб тоже стоит. Но это здесь, а за границей 380. Вот и думай. Не вариант, правильно? Тебя болты сейчас обгонят. Стыдно, стыдно. Стыдно, у кого видно. Ой, аж трясануло что-то так. Чё у тебя? Чё ты говоришь? Болта вставил. А. Да. Да? Дорога говорил, давай, давай, гоняй. Туда, туда. Давай. Молодец. Молодец, сынок. Ты где-то там прячешься, я тебя не вижу. Сзади где-то подъехал, как этот, как китаец сзади. Тихо так подъехал такой. Выйдем, да? Выйдем. Вон дорога. Хочешь, к кораблю прям подъедем вплотную? Хочешь? Ладно. Тогда сейчас налево, прямо и направо. Налево, направо, то есть. Направо сейчас, да. Вот сейчас направо. Вон здесь, вон. Что, здорово сегодня здесь?
здесь, вот так, вот. Заскочишь здесь, Андрюх? Заскакивай. Ну что, Андрей, вихрь, тебя дует сейчас вихрем, да? Твой друг дует, слышишь? Нормально. Давай сейчас на перед-то съездим с максималки, не хочешь? Под 70. А, у меня 38, слышь, я тоже не крутой, 38. Да, было 100. До дома доехали. Да. Ну не знаю, у меня батка просто старая. По сути, это ни о чем было, ну блин. Можно наравне кататься. Ну, типа того, да. Ну, а Миша, мы с ним только раньше катались, по сути, да. Давай. Ну вот мы с ним и приехали на Русалочку. Все. Весело, да? Чё? Давай так, я к тебе еду. Сейчас буду Андрею помогать заезжать горочку. Ну кого, блин, к рулем не делай. Дай тебя поймаю, обниму тебя, как родного. Правда весело? Ты можешь камеру посмотреть. Камеру посмотреть. Да, сильно приятно. Да не ссы ты. Едь, едь, я с тобой. Я как баналист к жопе прилипаю, знаешь. Я забуксирил в первый раз. Нормально. Надо было турбо мне включить. А турбо включаешь, то нормально. А, ну все нормально. Пошел! Чуть в столб не въехал, видел? Тебя вильнуло, блин, прикольно. Сейчас бы разложился из-за меня, блин. Весело. Зато это все задокументировано теперь. Все равно нормально. Нормально. Ну вот мы и подъехали с Андрюхой. Завершили очень быстро, очень. Да. В общем, ты говоришь, ты рад. Не, в следующий раз поедешь, еще и денег дашь, да, за это? Ладно, шучу. 2 отделения еще есть. Ну, нормально. А у меня 30%. Тоже заряжаться, нормально. У тебя тоже, в принципе, 2 отделения, как раз, относительно самоката. Вот еду к парням в Тондираба. Сейчас сильный ветер вообще прям. Надо было очки одеть, блин. Они в портфеле у меня. Скорость хорошая. Тачки сзади сосут, там просто сосут. Круто сегодня, да, здесь? Слезы из глаз очень сильные. Это круто. Мне это нравится. Мазохист, да, такой? А все, спешить не буду, машин нету уже нигде. Ой, рожу надуло просто, блин. О. Я аж еду, плачу, блин, весь заплаканный. Да ну нафиг. Как
тёлка заплаканная просто. Вчера здесь бомба была какая-то, не знаю. А может и не было. Ну, короче, спасатели здесь были, вот здесь, да. Привет. Вот у этого куста что-то вчера было здесь. Извините, но у меня сопли. Меня прям пробило вообще конкретно. Вон там Герман Баклажан со своими корешами тусуется, блин. Да! Привет! Я как тёлка заплаканная, блин. Ехал сейчас просто против ветра. Привет. Здорово. Можешь помахать? Тебя все видят. Нифига, у тебя что, новый велик или у кого-то спер? Спер. Чей? Эдика? Нет. Чей? Родиона. Родион? Где Родион? Там. Где? Мартюша где-то шляется, да? Да ладно, все. Эдик, ключи вначале. Ключик включи. Нули появились слева? Да. Все, он едет. Только не спеши. Если что, не спеши, ноги расставляй. Все убрано, да. Зад на ютубе будет. Сам почувствуешь, не спеши. Баланс чувствуешь, все, молодец. Если хочешь, газ прибавь. Только на повороте сбавляй. Да, Ник, поехали в парк. Давай со мной. Блять, ты прыгать можешь, а я боюсь, там скользко, блядь. Я ВКонтакте, тем более ВКонтакте. Поехали, давай с тобой. Подожди. Там еще, Эдик, немножко цепь барахлит у меня почему-то. Я не знаю почему. Жуть надо. Да, надо. Лютая вещь. Да, газик выключи, ключ выключи просто. Понравилось? Да, слушай, прикольно. Молодец. Прикола, все, он включен. Все, можно ехать. Спокойно едь, давай без приколов. Как Эдик, спокойненько. Если почувствуешь нормально, там можешь разогнаться, только не быстро и без турбо. И турбо включу, с хера. Да я ему дам, Вилли. Это фигня. Молодец, молодец. Только ты не спрыгивай с него, спокойно сядь, да. Да. И ключик тоже выключишь. Всякие были. Пиздец. С парнями тусуемся. Герман там катается, он прыгает. Ну, парни эти все эндуро занимаются, прыгают там. Молодцы, что.